Всем привет! Сегодня вот такая необычная работа. Вал ботвоудалителя. Он где-то метр 30, метр 40 где-то общая длина. Вот. И здесь был разбит шпунпаз и съела шейку под шкив. Причем даже визуально видно, что здесь с какой-то стороны больше съела относительно вот этого посадочного места от подшипника. Под подшипник. Все бы ничего, как бы приварил техприбыль, как обычно. Я уже пару роликов снимал, по такому принципу делал валы, но не тут-то было. Не все так просто. Труба вроде бы не бьет, ну а все остальное кривое. То есть если выставить по трубе, вроде бы не бьет труба. Вот. Но вот это вот место все виляет. Если выставляешь по этому, соответственно, видно, что бьет вот эта часть, гуляет конец. То есть хвост вот этот кривой. Значит, сейчас буду вот здесь отрезать, вытаскивать его, смотреть, равнять или вытачивать новый. Свободный конец зажат в люнете. Сейчас я этот барабан зажму в трехкулачковый патрон в 160 с помощью вот таких накладных кулачков в разжим. С помощью 4 кулачков выставлю радиальное биение. И буду пытаться сделать здесь проточку для посадки фланца. Поверхность кулачков накладок я не протачил, в этом нет необходимости, так как установка будет за счет 4-кулачкового патрона. В дальнейшем появится время, это все облагорожу, будет все нормально. С помощью такой стойки выведу радиальное биение до минимума. Абсолютно в идеал тут не получится, так как это труба она никогда ровной не была. Ну, до минимальных значений, я думаю, можно дойти. Так, ну все, вот. Лучше здесь уже не будет. Когда обрабатывать буду, поставлю верхнюю часть люнета. Ну а тут можно видеть неприятную картину. Торец бьет, даже глазом видно. И наконечник то же самое. По всей видимости, они были варены неровно. Для удобства, чтобы лучше было, удобнее было входить резцу, я немножко углублю отрезным резцом кулачки миллиметров на 5. Так, ну канавку я проточил. Вон она. Миллиметров 10 есть. Я думаю, этого достаточно. Заодно зацепил торец. Ну, эту фаску, под сварку я снял тогда, когда отрезал. Вот. Сейчас это все буду разбирать, ставить трехкулачковый патрон, зажимать этот наконечник. Итак, подготовил базу для закрепления. Значит, и подготовил посадочное место по размеру, который выточил в трубе. Сейчас переверну и буду работать с той стороны.
Так, ну вот, проточил, взявшись за базу, выставившись по вот этой шейке под подшипник. То есть, когда я точил ту базу, я выставлялся тоже по вот этой шейке. То есть, ну, плюс-минус десятка, если где-то будет разность отклонений, ничего страшного. Вот, значит, тут, значит, привел к размеру 52, был размер 55, 3 миллиметра ушло. Я думаю, на прочность вала не сыграет. Шпоночный паз буду попозже восстанавливать. Сейчас нужно разобраться со шкивом. В шкиву там тоже разбило, значит, там было 55, сейчас около 60. Видать, он ерзал по валу, съел вал и разъело отверстие в шкиву. Придется туда забивать втулку. Значит, шкив я расточил на 60. Вот. Беру трубу, снаружи она 61, сейчас я ее пройдусь полмиллиметра. Внутри трогать ничего не буду. Заранее разрежу на ширину шпонки. Забью, она еще немножко сдавится. Обварю с двух сторон, а потом расточу. Так, ну вот, обварил. Сейчас оно пусть остывает. Я займусь шпоночным соединением. Сейчас буду восстанавливать канавку на наконечнике. Ширина шпоночной канавки 12 миллиметров. Так, ну вот, шпоночный паз готов. Сейчас займусь шкивом. Так, ну вот, шкив закончил я. Значит, размер восстановлен. Налазит он нормально. Дальше не буду. Подкусывать слегка. Значит, сейчас буду обваривать наконечник, вваривать в барабан. Значит, все, он сел туда на свой посадочный бурт плотненько. Здесь такие временные болты я приварил на 12 и прижал. То есть торцом и своим посадочным местом оно плотно прилегло и никуда не потянет. Сейчас сделаю прихватки с 3 сторон и потом начну обваривать. Так, ну вот, собственно, все. Работа закончена. До новых встреч.